Готовим блюдо чихалку из гейши инфаркт. Нам понадобится болгарский перец, специи ваши любимые, говядина, масло кунжутное, соевый соус, жгути перчик, крахмал и лук репчатый. Просто шинкуем лук и заоблачный перчик. А тут мы шустренько маринуем мясо всеми ингредиентами. Не забываем добавить крахмал и острый соус. Так выглядит мясо в маринаде. Разогреваем масло на сковородке. Обжариваем говядину. Далее добавляем лук и острый перец. И вот на этом моменте я стала дико чихать. Доводим лук до полуготовности и добавляем болгарский перец. Добавляем соевый соус, воду и тушим ингредиенты до готовности. Собираем наше блюдо. Я для гарнира использовала удон. Скорее всего, чихала я из-за обилия перца, но получилось очень вкусно.